Иссык-Куль 2025. Сейчас плывем на теплоходе. 500 сом с человека. Это будет в июле на Иссык-Куле. От берега отплываем где-то километр плюс-минус. Короче, глубина 80-100 метров примерно. Идем купаться. Куле, где ласковый прибой нас волною накрывает, обнимает. Понимаю, что это не сон. Южный ветер нас сближает, словно знает, как порхает сердце мое. Накупались, нанырялись. Едем обратно. Всем советуем. Классно проведете время.